Мучача, амиго, всем доброго дня, и сегодня мы будем смотреть тест на психику про котов. Так. Сейчас я это видео сейчас смотрю, друг. Так, и я начинаю, давайте. Я думаю, Мурзик не подозревает, что это бумажный самолет. Как бумажный? Это ж настоящий. Хозяин, спасибо тебе за вечер, правда, меня что-то шатает сильно. Наверное, все-таки сосисок переел. Ну, до завтра увидимся. Вот, блин, ребята накололи. Это вообще не котлета вообще никакая. Я не знаю, это написано было. Жевательная котлета. Не знаю, какая-то конфета, а не котлета. Ай, проказники, теперь не знаю, на язык пролезу. Другое видео. Не переключайтесь. Смотрите это видео до конца. И также 2000 лайков и будет новый. Так, ребят, я нашел видео. Так, и сейчас. Вот, запись прошла. Вот это думаю, это вот. Стёп, как там дела-то? Ты не устал сидеть, Степаш? А он купается в них? Сейчас с ним поехали? Нифига себе. И этот сохранить. О, пошла, всех раскидал собака. О. Да, сейчас, погодите. Дайте я уйду. Ну-ка. Вот. Хорошо, я забыл на паузу поставить. Это что мне это?
не можешь тратить? А можешь не пройти? Что такое? Он забыл, что... Он додумается наконец-то. А он додумался, что ли? Ну, конечно, он додумался. Ну, все, конечно. Так, давайте еще одно видео посмотрим. Что с ними такое? Что с ними происходит? Вот, такой собака и человек. Time to feed my babies. I think they're scared of me. They've never seen me. Это... Он мне показал... Это поросенок? Кстати, это поросенок? Это поросенок был? Нет, это собака. Филька ты мой, Филька. Напугался? Напугался? Эй. Вот я тебя разыгрываю, да? Что дальше будет? Что происходит? Дайте я угадаю. Еще он прыгнет на нее. Который в маске. Или кто это делает. Чтобы побыстрее пошел, да? Еще не кота будет. Это уже видео. Еще кто-то испугался, да? Кто-то? А, да? Это кто? Да.
Гавкался, спрашиваю. Да гавкался. Под танцы давай. Под дудки. Под дудку. Что ж я будет? Что это? Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье. А ты решил ко мне лезть, ты? И это... Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и не забывайте про колокольчик. Всем пока.